Готов очередной вездеход. Отправляется в Амурскую область. Там, где река Зея. Поснимали с него расширители, колеса, все поснимали, иначе он не влазит. Вообще впритык зашел. Мосты широкие, ГАЗ-66. Тоже из-за этого он по самому краю. Еле-еле влез на автовоз. Но все равно все нормально влезло. Мосты ГАЗ-66, дисковые тормоза. Раздатка ГАЗ-66. Карданы тоже ГАЗ-66. Мотор 1 НЗ 1,5 литра. Отправляется машинка в Амурскую область. Ну и парадокс. Убитый лохматый грузовик едет во Владивосток. Для того, чтобы там ему накрасили губы и продали как свежепривезенный. Вот пошла такая тема в Приморье. Выщелкивают дешевые грузовики по России. Везут в Приморье, там их подделывают и выдают как свеженькие. Ну вот так уезжает машинка. Не сделали обзор, не успел, я не смог. Обзор на нее на колесах. На колесах очень красиво смотрится, потому что это в новой кабине с кенгуринами, с расширителями черными. Ну, то есть такая солидная машина, хорошо смотрелась, но, к сожалению, не успела снять обзор. Поэтому, может быть, заказчик пришлет какие-нибудь фото-видео. Надеемся на это.